На обслуживание шаттл 4 ВД. В предыдущие дни не получалось делать полные обзоры. Начинал, но потом одна за одной машины. Все приходилось делать быстро. На этом автомобиле будем делать замена масла в редукторе, обслуживание выжимного, установка проставок. Масло в редукторе чернючее. Коренной сальник сухой. Жидкость в актуаторах перенасыщена влагой, более 4%. К замене. Здесь все сухо. Разбираем дальше. Такая вот смазочка, это что, целый? Целый, но крутился он вообще жестко. Так, дальше опорник лопнувший. Фокус. Нечетных передач здесь видно по состоянию смазки. В редукторе заменили масло ТГО НЮ. Так, задние проставки уже установлены. Продолжаем обслуживание выжимного. Продолжаем в таком же духе. Колокол коробки отмыт. Слили немного масла с коробки для проверки. Решено заменить. Заменили опоры шаровые. Замена масла в коробке. Заменили масло в коробке. Шаттл 2015 года, пробег 155 593. Провели обслуживание выжимного механизма сцепления. Заменили опорный подшипник. Сепаратор был лопнут. Ну, как и говорил, то есть в большинстве случаев, когда уже пробег более 130, там шанс того, что сепараторы на подшипниках лопнули, ну, кратно возрастает. То есть на 150 там, в большинстве случаев, там, наверное, процентов 90 сепараторы уже поломаны. Ну и на 170 выжимной обычно выходит из строя. Так, установили проставки по 2 сантиметра. Заменили сальник первичного вала маленький, он потел. Заменили масло в коробке. Что еще? Сейчас калибруем. Заменили масло в редукторе заднего привода и полная замена тормозной жидкости в актуаторах сцепления. На шаттле завершили все калибровки необходимые. Автомобиль готов к дальнейшей эксплуатации.